самом названии концерта таится ключ концепции вечера. Великие композиторы прошлого и настоящего времени вступили в незримый диалог и посредством музыки перенесли зрителей в различные эпохи и страны, а контрастные звуковые образы создали яркую атмосферу величия и таинственности. Вивальди, Бах, Шуман соседствуют с Астором Пиццеллой и классиками нашего времени – Арво Пяртом и Хансом Циммером. В музыке всегда есть нечто загадочное и мистическое, и благодаря этому появляется возможность как бы диалога с ушедшими эпохами и композиторами. Идея о проведении концерта камерной музыки «Диалоги эпох» с приглашенными артистами из Московской государственной филармонии появилась у заслуженного артиста Абхазии Луки Гаделия. Мне посчастливилось в марте с ребятами, без Кристины, правда, в другом немножко составе, но с теми же ребятами Сашей Рамом и Ильей Мовчаном отдать такой совместный концерт в Московской филармонии. И после этого мне очень захотелось с ними сделать что-то совместное здесь, на нашей площадке в Пицунском храме. И вот я стал эту идею, в общем, как-то продвигать, и ребята с радостью меня поддержали, согласились принять участие в моем проекте этом. И, по-моему, получилась большая интересная программа, разнообразная для широкой аудитории. И надо сказать, что за очень короткий срок мы ее собрали, буквально за 2 дня. То есть мы 80% репертуара не играли вместе сегодняшнего концерта, так что я очень рад, что все состоялось. И, конечно, огромная благодарность нашим спонсорам, это и директору концертного зала Пицунского храма Гунди Агарба, которая предоставила площадку и всячески содействовала, и директору Сухумского пивоваренного завода Амриану, и Мусею Экзекову, который тоже нас поддержал, и братья Сеченава. То есть у нас достаточно большой круг спонсоров, и компания «Аквафон» нас поддержала с рекламой. Солист Московской государственной филармонии, органист Александр Рам и скрипач-виртуоз, лауреат международных конкурсов Илья Мовчан впервые в Абхазии. Они отметили, что выступление в Пицунском соборе X века для них было особенным. Знаете, мне очень приятно было играть. Во-первых, такой уникальный храм X века и такое место, и ощущение внутреннее, когда играешь, такая программа особенно. Мы играли Чкону, и это, конечно, внутреннее ощущение просто непередаваемое. И публика очень тепло принимала, и здорово было играть. Я вообще первый раз в Абхазии, и мне жаль, что очень коротко, потому что планировать все немножко по-другому, но так вот получилось, что только на 1 денек. И играть в этом соборе X века в очень намоленном месте, конечно же, особое ощущение. Еще такую музыку, благоговейную, я бы сказал, и достижение катарсиса в этом зале, скажем так, быстрее происходит, чем в обычном концертном зале. Концерт длился 2 часа. Лука Гаделия, Кристина Эшба, Александр Рам и Илья Мовчан своей виртуозностью и профессионализмом, сдержанной эмоциональностью и чувствованием стилистики сочинений композиторов разных времен впечатлили публику. Так как я впервые на концерте именно классической музыки вживую и впервые слышу орган, да еще в таком помещении, с такой акустикой, я в полном восторге. Это даже нельзя сказать восторг, это слишком слабое слово. Исполнение такого уровня, такой душевной чистоты, такой тонкой очень тонкого настроения, которое создается буквально 4 людьми,
но каждый из которых мастер, великий мастер. Это очищает, это возвышает. Я действительно летел, когда я сидел в кресле, но в это время я воспарял по куполу храма. Великолепнейшее выступление. Невозможно в 2 словах передать весь спектр эмоций, чувств и ощущений, которые сегодня они нам подарили. Я благодарю всех причастных к организации этого фестиваля, так как такие мероприятия очень важны для нас, для подрастающего поколения, для всех людей, для того, чтобы чувствовать, слышать эмоции музыки. Музыка удивительным образом связывает эпохи и является одним из способов передачи чувств и эмоций, мыслей и рассуждений. Жизненные вопросы бытия всегда были вечными. Мы говорим о них друг с другом в жизни, мы размышляем об этом и в музыке. И в этот вечер музыкальная магия диалога эпох удалась. Шазина Ханагуа, Тимур Ковы, Абхазское телевидение.